Скандал вокруг фальсификации выборов в трех районах столицы набирает обороты. Оказалось, что на некоторых округах студенты целыми общежитиями голосовали за партию Еденис бывшего мэра Амельченко и его ставленника Вадима Иванченко, бывшего помощника Юрия Куринова, скандально известного организации массового подкупа избирателей. Разбирались в скандале мои коллеги. Голосеевский район столицы, 10 избирательный округ. Здесь находится общежитие Национального университета биоресурсов, бывшей сельхозакадемии. Как свидетельствуют эти протоколы, больше половины избирателей отдали тут голоса за скандально известного аферами с землей Александра Амельченко и его партию «Еднисть». Здесь от нее баллотировался бывший замглавы Голосеевской районной администрации Вадим Иванченко. Именно в этом общежитии, согласно данным протоколов, за Иванченко и «Еднисть» проголосовали почти все студенты. Но оказалось, их здесь практически никто не знает. Нет, мы Не, чули. не чули? А Вадима знает знаете такого? Я не знаю. Вадим Иванченко слышали? о таком? К сожалению, нет. Нет, не слышал. Вадим Иванченко, слышали про такого? Более того, по словам студентов, большинство здесь на выбор не ходили вообще, вопреки цифрам в протоколах. Вадим Иванченко слышали о таком кандидате? Нет, нет, Я не слышали. А вот документи з соседнего округа через дорогу. Здесь за єдність проголосували всего 5% избирателей, в 10 разів менше. Другі кандидати на пост мэра уверены, результати сфальсифицированы. Вадим іванченко керівник районної партійної організації партії регіонів в період самої боротьби на майдані. А зараз він в складі Омельченка. Він там дуже великі преференції створював у себе. На окрузі, але це придало великий підйом популярності Мельченка як мера. Це не партія, це проект, одноразовий проект. Професіоналізм в розкраданні майна там найвищий. Ви не знайдете професіоналів, таких як там, яких сформував Черновецький. Олександра Святовика Мельченка вищий результат в два рази, ніж по городу. А всі по місті у нього 6-7%, а тут 12%. Более того, не скрывают, говорят люди о том, что здесь с кубкой голосов занимался человек от едности Иванченко. И сейчас этот человек обеспечивает такими же способами, которые были и до Майдана, которые привели к Майдану, результат для Александра Александровича Мельченко. Вадим Иванченко, бывший заместитель главы Голосеевской районной администрации Юрия Куренова, которого обвиняли в массовой фальсификации выборов при Черновецком и скупке голосов. Во время Майдана его подозревали в массовом свозе в город Тетушек. Еще на прошлой неделе гражданские активисты заявляли о том, что агитаторы от Иванченко и Куренова предлагали избирателям в Голосеевском районе по 600-800 гривен за голос. Об этом слышали и в Киевском избиркоме проходила информация что на одном из округов голосеева скупались голоса но на все вызовы о незаконных действиях в день выборов и после дня выборов органы внутренних дел очень оперативно реагировали по данным оппозиции таких участков где результаты были сфальсифицированы три десятка в голосеевском шевченковском и святошинском районах столицы еще вчера оппозиционеры потребовали от правоохранителей немедленно вмешаться и найти фальсификаторов и обещают довести дело до суда. Оксана Григорьева, Леонид Аборин. Подробности телеканал Интер. Гость подробности Александр Пузанов, глава столичной.